Всем доброго дня! В этом видео я хочу рассказать, как сделать такой декоративный камин из гипсокартона своими руками. В моих видео есть прямой камин, но там немножко конструкция сложнее, он даже такой получился переносной, его можно сместить в любую комнату, то есть перенести, сместить в любое место. Там немножко стоимость камина как бы у нас он получился дороговатый за счет того, что мы использовали искусственный камень. Здесь нашей целью было сделать как можно дешевле, и мы использовали обычный плиточный клей, чтобы декорировать под камень, под кирпич этот камин. В принципе, то есть стоилось его, можно сказать, копеечно. Это пара-тройка профилей, остатки гипсокартона. Пришлось купить малярную ленту для швов. И нам подогнали такую столешницу. Это обычная кухонная столешница. Она в цвет камина. В принципе, больше никаких затрат здесь не было. Еще у нас немножко краски пошло. Это черный и темно-коричневый краситель. Больше у нас затрат с ним не было. В принципе, собирается конструкция несложно. Это вообще у нас такой немножко рабочий вариант, так как это комната отдыха на работе, на предприятии. То есть, в принципе, задекорировали, поставили такой декоративный элемент. Им можно украсить, как бы, будь то дома, квартиру, либо это будет балкон, дача, не суть важно. То есть, такой элемент можно установить, в принципе, везде. Стоит он копеечно, смотрится довольно-таки неплохо. Я немножко покажу, как дальше видео, покажу немножко, как все эти элементы делались, как наносился клей, как растягивался, как размещалась там малярка. Швы мы здесь со швами немножко не заморачивались в плане симметрии. У нас немножко такой то ли рваный камень получился, то ли под кирпич. То есть основные маячки были поставлены по размерам, и уже малярка клеилась не по линиям, а как бы на глаз. В принципе, все это несложно, довольно-таки просто. То есть это можно, в принципе, быстро все это собрать. Кому понравилось видео, пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Швы 17 мм уже просто не найти. Если где-то найдется там сантиметр или меньше, будет лучше смотреться. Мы проклеили, то есть изначально все разметили и проклеили. В первую очередь мы сделали арку, уже потом к ней будем стыковаться, так будет все это проще гораздо. Далее что? Далее наносим клей. Это обычный плиточный клей. Просто у нас единственная проблема — это комната отдыха. И мы его, можно сказать, делаем бесплатно, так что материалы мы используем, то есть самые дешевые, халявные. Далее что? Как наносить? Мы немножко имитируем рваный камень, так что наносим, то есть неважно как, тут ничего сложного нет, просто как душа пожелает. Намазываем. Ничего стараемся не выравнивать. Слой выдерживать не обязательно, то есть примерно. Где-то больше, где-то меньше. То есть искусственный камень, который продается в магазине, он не имеет какой-то определенной толщины, он идет тоже разных как бы размеров, так что намазываем. Шпатель желательно брать покороче, то есть тогда будет веселее рисунок немножко. Если длинный шпатель, мы стянем ровно, это будет более похоже на кирпич. Так что намазываем, растягиваем. Мазки делаем в разные стороны. Чем более небрежно будет намазано, тем будет более лучше оно потом выглядеть. Это супер какой-то красотой обладать не будет, но это самый дешевый способ сделать декоративку под камень, либо кирпич. Потом это
покраситься немножко в цвет камня, кирпича, чего-нибудь. И будет оно выглядеть для рабочего камина довольно-таки неплохо. У меня на канале есть видео, где я делал дома камин. Там он сделан из искусственного камня. Там он будет, конечно, симпатичнее, но искусственный камень стоит денег. Цена клея на копеечную. В общем, все мы нанесли, это заняло пару минут, буквально там 5-7 минут. То есть сейчас момент истины, начинаем снимать малярку. Снимаем сразу на свежую, потому что потом, возможно, будет проблема. На свежую что-то не понравилось, можно сразу поправить. В принципе, вся бумага у нас уже снята. Кое-где это оторвалась бумага под гипсом, потому что гипс у нас качество не очень, где-то видно сыроватый был. В принципе, уже картина видна. Осталось подождать, чтобы это подсохло. Сейчас пока на свежую кое-что можно поправлять, потому что здесь есть нюансы. С ними поближе, здесь будет видно рисунок уже, какой получился. То есть, чем более небрежно вы нанесете, тем более это будет похоже на камень. То есть, это будет уже такой рисунок рваного камня. Сейчас это все еще немножко поправится. Когда высохнет, покрасится в какой-то цвет и будет, то есть, такой у нас рабочий камин. В принципе, нанесение все. Далее у нас доделается труба и все остальное.